— Здравствуйте. Здравствуйте. — Можно вас снимать? — Конечно, конечно. — знаю. — Мне будет много, что вам сказать. Так можно лучше сразу в камеру? — Мы... мы, мы дело в том, что... — сразу Не очень надолго. — Да. — Сколько сюда? Я в камеру просто могли бы зайти. Я бы там, может, вам бы даже что-то это... — Скажите, давайте в двух словах. — В двух вам, словах! — Вам бы вам, после вы, нашего вы, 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 визита репрессии были какие-то? вообще все э, все делается издевательство. Только вышел из изолятора, сразу по, посадили. Позвонить не дают, как не давали. Хотел позвонить еще куда, тоже не дают. Один день у меня получался, получается одни сутки отсидел, вторые сутки отсидел. 14, 12, это месяц. Сейчас обратно 12 суток дали. Я Зачем? родным толком не успел позвонить. Один день, вот это пробыл 26-го. Я вышел меня сюда, сюда сейчас вот обратно. Сколько вам дали? Потом. Сейчас. 12 суток. За обратно. что? Да, за что? да что вообще практически, не, практически не за что. Рапорт на меня написали, что я руки руки за спину не взял. Я говорю, ну У -у -у. так возьмите меня, расстреляйте за то, что я руки не взял, не взял ну, за ты спину. за спину сколько я получил? 12, 12, 12 суток. суток. Ну да. Я говорю, так возьмите Игорь меня, ударов, сразу расстреляйте. Игорь. Игорь Владимирович. Да, Игорь Владимирович. Так, я знаю, меня вид Да, я отп отправлял вам 27 числа. 27 числа. Я прилаживал сразу, сразу там это, сейчас скажу, прилаживал сразу в обращение в Генпрокуратуру, так, это, так. это было, это я вам обращался за 20 число. 29 числа меня снова катували. вот под, под руководством вот этого гражданина. Тоже, тоже якобы за то, что...

а посада? Мы вот? да. вам вот, не давали с нас снимали. Да. Ну вот по поводу снятия тоже не ничего не нет. Сейчас сказали, сейчас еще новая какая-то история вышла. Говорят, уже и консервы мне нельзя. То есть это противоречит вообще части первой, статьи Конституции 58. То есть никак, согласно этой части статьи, мое ухудшение моего положения не может быть. А получается ухудшение. Я говорю за кодекс, который который действовал до 2003 года. Не говорят, он сейчас не действует. Я говорю, при чем -то здесь он? Согласно ему, мне много к чего положено, а согласно части 1 статьи 58, мое положение никак не может ухудшаться. А здесь, здесь мне все ухудшается. Вы вот скажете про то, что в присутствии да. Мартинюка 29-го... 29-го числа. А что, что самое, что 29-го а, какого месяца? Самое что самое, что случилось... Месяц какой? 29-го какого месяца? Нет, через... через месяц. Что случилось, что Мартынюк с группой долет. забежали. Забежали, я сказал, что я не хочу идти до кота, который меня катовал 20-го числа. А, отказываюсь, отказываюсь идти. На вызов, идти. В основном они... на вызов вызвали куда-то идти? Да, он пришел, меня вызывал куда-то, пришел, забежали, так они мне... И очки сломали, и я не знаю, и руку мне крутили. А Все-таки доставили в кабинет? Да, а да, кто, да до, в кого, до кого вызывали, с кем? А, а, с кем? До начальника, который меня 20 числа катавал. На восядлов, ОВ. это он меня 20 числа катовал за то, что э, намагается, чтобы я отмолвился от ведь своих позывных вымог. Так же самое, как и, и под все это время я вот заявил, я не знаю, прокурор, занесли действия в ЕРДС, а никаких действий нема. Денисюк здесь сколько не работает, прокурор буквально вчера был у него на суде. Я говорю, кон конкретно он не отказался отвечать на вопрос. Я говорю, сколько вы времени работаете здесь, в местной Шепетовской прокуратуре. Я говорю, я могу вам назвать, что начиная с 2007 года по шоу, это было как сейчас скажу по правам. Карпачева. Карпачева, Шолутковская. Все приезжают сюда комиссии, находят нарушение прав, находят нарушение всего. Я говорю, вы здесь за, за все время что работает, что конкретно сделали, то есть он не сделал ничего. То есть это он способствовал всем этим преступлениям. Это и есть служебное преступление. Я говорю, получается так, что у нас злоупотребление властью, превышение властью, подделка служебных документов, что по нему там возбуждали по первой части 366. Службованный дбались. Это что у нас, получается, перестали быть служебными преступлениями. Или, или получается, только нас можно карать, а если он в погону кого вообще покарали никого. Кого, кого наказали? Никого. За все, за все это время. Что, происходит? Получается, вот, вот эти граждане только из-за того, что у них погоны, ну, значит, значит. могут творить свои воли беспредел, нарушать мои права. Но согласно этому меня посадили в тюрьму. Из-за того, что я своими правами порушил иншие права, конституционные и других граждан. Точно так же это касается всех остальных. Перед законом и перед конституцией все равны. То есть вы должны... То есть вы должны ответить за то, за то, свое свое действие, которое вы действуете. Если вы нарушаете. При или исполняете преступные приказы, вы должны за это отвечать. И разницы нема, на как, какая на вас э, погона. Вот, пожалуйста, тоже гражданин у меня по судам здесь. проходит, назывался, мне давал свои данные, что он Лучко, Лучко, а оказался не Чепурук Леонид Федорович. Мы вот сейчас пытаемся, все никак судьи затягивают процессы, никак не могут выяснить, почему, по какой причине, здесь, это здесь, гражданин, здесь, здесь, как служебная особа, здесь, которая здесь. представляет здесь Орган власти представлялся чужими именами, то еще имеет юридическое значение, не просто. это я осужденный здесь, а это все граждане, у нас представляющие власть. Какие по новым фактам, будяки, хорошо, Но в разе вы Вот здесь идеи. сейчас вот перед вашим приходом выключили, они здесь музыку нам врубают, бывает включают так, что вышел на прогулку и потом идешь, говоришь, вы просто выключить, нет, фашистские методы. Фашистские методы. Ну, фашисты это только включать? делали. Вот у них они вывели громоколгарвалитель, на всю включают, что ходишь по прогулке и не поймешь, что ли ты на прогулке, ну, заходили, то, ли, то ли у тебя в голове, в голове все.